Как легко решить седьмое задание из ОГЭ по информатике? Сейчас расскажу. Доступ к файлу slon.txt, находящемуся на сервере circ.org. Осуществляется по протоколу HTTP. Нам нужно записать адрес целиком. Всегда начинаем с протокола. Записали HTTP. После всегда идет двоеточие и двойной слэш. Обращаем внимание на то, что слэш двойной. Это важно. Далее идет сервер. В нашем случае это circ.org. После этого разделительный слэш и название файла. Запоминаем. Сначала идет протокол, двоеточие, двойной слэш. После этого сервер, разделительный слэш и файл. Вот и все. Плюс балл в кармане.